Ну вот зачем первобытные люди начинали на камнях писать, а мне теперь мучайся из-за них? Ты чё возмущаешься? Потому что лучшие годы в жизни проходят в этой писанине. Опять мама заставила писать? Угу, еще слово такое тяжелое, апельсин. Тот-то я и думаю, что за опельпсин. Все, я никогда этому не научусь. Да ладно тебе, он говорить же научился, хотя не сразу. Ну, скажи, мама. Давай, папа. А как я маленький разговаривал? Ну, как будто араб с дефектами речи объявляет поезда на вокзале. И интересно, какое было мое первое слово? Не знаю. Но он реально похож на глиста в скафандре. Опять дурацкие шуточки, ты его старший брат. Брат. Что? Повтори еще раз. Дурацкий старший брат. Он что-то сказал? Не, показалось.